Бегом. Я ж забил как-то. А где мясо? Дома доедим мясо. Жень, да докидывай листья, а? Мам, ну дай мясо. Дома доедим. Там кусочек остался, Сереж. Один я Саше дала. И- Не доедать. Ты меня слышишь, я сказал, листья докидывайте, дома доешь. Там уже мяса нет, говорю, все съели. Сейчас дам на Еще давай. О, вот это у нас костер. Там как раз еще один себе. Настя, листья закидываем. А никуда оно не уйдет там. Эх, прятались мы, прятались в это листья. И оказывается, они сгорели. Мама! А мы еще завтра придем и сделаем еще одну большую кухню. Что ты переживаешь? Ох, тепло! Ага. И светло еще в придачу. Вот мама последнюю кучу собрала. Вот так. У нас пионерский мясо дам. костер. Идите, Надо уже коптить. идите мясо есть. Нет! Классно, не белку. Идите мяско кушать. Мама, здесь белки водятся? Нет, На вечер ничего не осталось. это была виртуальная белка из интернета. Папа, у нас еще белка, помнишь, сидит? Ой, до белки еще папе немного осталось, чтобы белку поймать. Папа! Слышишь, пап? Да. У нас же тоже была у нас в посадке белка прыгала. Так это посадка и есть. Да, в другой посадке, возле лавочки.